Добрый день, коллеги! Рада вас приветствовать на очередной пресс-конференции информационного агентства «Татар-Информ». 31 марта в Казани состоится первый сольный концерт Эльмиры Калимуллиной. А что здесь будет представлено? Кто там будет выступать сегодня? Об этом, собственно, расскажут наши гости. С удовольствием их представляю. Это Эльмира Калимуллина, собственно, заслуженная артистка Республики Татарстан, финалистка проекта «Голос» на Первом канале. Здравствуйте, Эльмира! Рада вас видеть у нас. Здравствуйте. Это Маргарита Позаян, финалистка проекта «Голос» на Первом канале, обладательница Гран-при молодежных дельфийских игр и, собственно, автор и исполнитель. Добрый день. Первый раз, между прочим, у нас в Казани. Здравствуйте, я очень этому рада. Саида Мухамедзянова, финалистка шоу «Голос дети», обладатель Гран-при конкурса «Созвездие Йылдызлык». Здравствуй, Саида. Здравствуйте. Анна Гулишамбарова, художественный руководитель камерного оркестра «Новая музыка», заслуженная артистка Республики Татарстан. Добрый день. Добрый день. И Андрей Руденко, пианист, виртуоз, победитель международных и российских джазовых конкурсов. Вот, собственно, такой у нас представительный сегодня президиум. Первый вопрос, естественно, Эльмира, тебе. Расскажи, пожалуйста, это первый сольный, еще раз подчеркну, концерт, как ты к этому пришла, что, собственно, увидят зрители, которые придут 31, напомню, марта, в пирамиду. Ну, в первую очередь я хотела со всеми поздороваться. Сегодня прекрасная погода, солнышко светит, и рядом со мной действительно мои друзья, мои коллеги, профессионалы. Если говорить о сольном концерте, то да, действительно, это мой первый сольный концерт, и я к этому шла, можно сказать, с самого финала этого конкурса проекта «Голос». Да, программа, наверное, у нас такая очень разнообразная. Мы будем исполнять как и классику, так и народные песни. Естественно, это будут современные и кавер-версии, и авторские у нас будут песни, и будут неожиданные дуэты. В этом действии мне помогают мои подруги. Это Маргарита Позаян. Нас проект объединил, и уже 4 года мы дружим. И это была, честно, моя мечта, что когда будет мой первый сольный концерт, объединить нас четверых. Это Марго, Дина Гарипова, Анастасия Спиридонова и я. И подарить такой сюрприз, одну общую, можно сказать, песню. Ну и, конечно, девочки представят и свой авторский материал. Саида мне тоже в этом помогает. Она также меня поддержала в 3 городах, когда мы начинали. Это Нижнекамск, Набережные Челны и Альметьевск. Прошли мы это с достоинством. Было очень радостно, что были полные залы. И, конечно же, фундаментом и, так скажем, эмоциональным и музыкальным окрасом это являются художественные руководители одних из самых лучших коллективов не только республики, но, я считаю, и в России. Это Анна Гулишамбарова, оркестр под ее управлением «Новая музыка», и вместе с Андреем Руденко, который собрал для меня, можно сказать, супер-мега-профессионалов, музыкантов, и мы, так скажем, классическое оформление вместе с современным оформлением, с джазовым, синтезируем вот в большой концерт, который состоится 31 марта в «Пирамиде». Спасибо, вопросы попозже. А сейчас слово, собственно, наши гости из Москвы. Маргарита, вам слово. Первое, естественно, ваши ощущения. Не можем, как казанцы, не задать этот вопрос. Вот только с самолета, но тем не менее успела уже увидеть город. Ощущения, как вам здесь выступаться? В первую очередь я приехала сюда к своей подруге. И я очень рада, потому что я очень давно хотела действительно побывать на родине Эльмиры и в Казани непосредственно. И, конечно, меня переполняют чувства, всяческие яркие ощущения. Я сегодня, к сожалению, вскоре улетаю обратно в Москву, но обязательно вернусь 30 марта. И, конечно же, тогда я уже посмотрю город и хочу, вообще, в принципе, хочу насладиться всеми красотами Казани. Я уверена, что, конечно, город мне очень понравится. Тем более, что здесь очень много моих поклонников, чему я несказанно рада. И вот я наконец-то здесь. Спасибо вам огромное. Спасибо Эльмире за то, что она пригласила меня сюда. Хорошо. 31 марта в «Пирамиде» что услышит в вашем исполнении казанский зритель? 31 марта я буду исполнять, конечно же, песню собственного сочинения. Пока не буду раскрывать всех тайн, карт. Вот, это будет достаточно живая такая песня,
которую, я уверена, непременно, шикарно сыграют два замечательных коллектива, которые будут находиться на этой сцене в этот день. Вот. И, конечно же, без сюрприза не обойдется. Мы споем песню все вместе, наконец-то объединимся, да? Да, мы первый раз, получается, пели на проекте в финале самом, и наконец-то совершим это действие 31 марта. Споем вместе песню. В общем, мы в ожидании. Да. Спасибо. Саида, твоя очередь. Расскажи, пожалуйста, к чему ты готовишься, вот, что ты исполнишь сама, и вообще твои ощущения вот на такой большой сцене с такими вот коллегами, очень солидными, взрослыми тоже. Да, спасибо за вопрос. Ну, во-первых, конечно, я тоже хочу сказать свое спасибо Эльмире, что она пригласила меня на свой концерт. И мы с ней будем исполнять очень красивую песню дуэтом вместе с Эльмирой. Ну, я так, скажем, раскрою одну тайну. Эту песню они исполняли с Пелагеей вместе в финале. Эльмира и Пелагея. Эту песню мы будем исполнять с ней на ее концерте. Такая преемственность поколений называется. Спасибо. Следующий вопрос у меня будет такой единый. Анна и Андрей, вам впервые, на самом деле, такой интересный будет, ну, во всяком случае, вот в рамках этого концерта интересное будет слияние, синтез, собственно, вот оркестра и некого такого, как сказали вначале, некой альтернативной группы, которую тоже помог Андрей создать. Как вы ожидаете, как это эффект, какой будет, что именно вы будете исполнять, тоже помогать? Пожалуйста, Анна, сперва ответьте. Я хотела бы поздороваться. Здравствуйте, очень рада вас видеть. Дело в том, что для нас это не первый опыт взаимоотношений музыкальных с Андреем Руденко и с его группой. Нам всегда это интересно, но сейчас мы получили приглашение от замечательной солистки Эльмиры Калимуллиной и, соответственно, конечно, не смогли отказать, потому что нам это очень интересно. Наш оркестр создан и находится в рамках Центра современной музыки Софии Губайдуллиной, соответственно, мы уже заточены на какие-то музыкальные эксперименты и никогда от таких моментов музыкальных не отказываемся. Соответственно, когда собираются такого уровня музыканты и наши гости, и в первую очередь наша замечательная солистка, конечно, мы с восторгом и интересом взяли за эту работу. Ну, во-первых, здравствуйте, дорогие друзья все. И для нас это очень интересный опыт. И Эльмира сделала предложение нам, от которого мы не смогли отказаться. У нас, в принципе, очень крепкая, хорошая группа подбирается. И в свою очередь могу сказать, что нет, в общем, наверное, плохих жанров, есть просто хорошая и не очень музыка. И у нас очень хорошая музыка. Мы очень рады играть эти песни. И как-то все очень правильно, по-моему, пока происходит в смысле творчества. Спасибо. Коллеги, если в зале вопросы, пожалуйста, сигнализируйте мне. Если пока еще не готовы, давайте тогда предоставим слово, собственно, нашим интернет-зрителям, которые сейчас мне активно присылают вопросы. Первый ожидаемый вопрос был, продолжаете ли, это вот как раз финалисткам «Голоса», включая Саиду «Голос дети», продолжаете ли вы смотреть сейчас вот проекты «Голос», которые были после вас уже, и как оцениваете уровень, новый состав жюри, например? Будьте добры, вот так и ответим, да, в том же порядке. Эльмира, Маргарита, Саид. Я могу сказать, что наблюдала за вторым сезоном «Голоса», но последующие как-то прошли, так скажем, мимо меня. Естественно, я знаю победителей этих проектов, но, к сожалению, времени совершенно не хватает для того, чтобы сесть перед телевизором, которого у меня нету, и посмотреть его. Но, допустим, с победительницей третьего «Голоса», с Воробьевой, мы очень хорошо дружим с Александрой, поэтому поддерживаем творческую связь. Я тоже очень тщательно следила за процессом во втором сезоне проекта «Голос», в третьем. К сожалению, на четвертом, наверное, просто действительно времени стало совсем катастрофически мало для того, чтобы вечерами вот так вот в пятницу усаживаться дома и смотреть проект. Поэтому я пересматривала в основном его в записи, кое-кого удалось посмотреть, в частности, у моих коллег по цеху, которых я знала до этого и с которыми дружу сейчас. Но это все было, конечно, выборочно. Конечно, с проектом «Голос-2» и «Голос-3», с участниками его, я знакома намного
лучше, и этих людей, с которыми я дружу, намного больше, наверное, так скажем. От меня уже дополнение. Какие ощущения, эмоции от этого? Там, я не знаю, ревность, ностальгия, наоборот, сочувствие? К 4-му сезону никакой ревности, наставники поменялись, ревновать не к кому стало. А раньше, конечно, да, вот смотришь, думаешь, вот Дима так восторгался. Угу. Так, ну, про себя, конечно же, все это шутки. Я только радуюсь за ребят. И я вообще рада, что наконец-то появился такой проект, который дал возможность таким ребятам, как мы, и многим другим, как-то раскрыться и показать себя миру. Это действительно дорогого стоит. И спасибо огромное Первому каналу за это в первую очередь. Я могу сказать, что у меня, честно, ревности нет. У меня есть единственный момент. Я, когда пересматриваю, особенно слепые прослушивания, думаю, неужели это было со мной? Господи, как это вообще произошло? Что я там делала? Но это непередаваемое ощущение. Я до сих пор могу сказать, что у меня идут мурашки по коже, когда я вижу этот путь, когда люди проходят к сцене. Но я, правда, поддержу Марго, что действительно этот проект дал огромные возможности. Это, с одной стороны, даже революция в нашей музыкальной сфере, и она идет только на плюс. Люди хотят слушать живой звук с живыми музыкантами, потому что это живой организм. У нас очень много профессионалов и талантливых людей и музыкантов, которых еще предстоит услышать. Я, к сожалению, не смотрела 4-й сезон проекта «Голос», потому что, в первую очередь, я сейчас стараюсь думать об учебе, потому что на носу у меня 9 класс, а вот «Голос» 3-й сезон, «Голос дети» 3-й сезон я смотрю, хотя, конечно, мне иногда не удается посмотреть, но в воскресенье я сажусь, когда у меня есть время, и пересматриваю. У меня есть друзья в этом сезоне, я с ними очень близко общаюсь, и поэтому... И, конечно, мне очень понравился состав в «Голос дети 3», потому что они все нам так знакомы, близки, поэтому я очень рада, что в «Голос дети 3» не поменялся состав, кроме Леонида Агутина. Я очень рада, что они остались. Спасибо. Итак, вопросы журнала «Сюмбике», пожалуйста. Добрый день. Первый вопрос юной участницы. Саида, скажи, пожалуйста, вообще какие планы на будущее? То есть ты полностью собираешься себя связать с музыкой в дальнейшем? Это первый вопрос. Потом хотелось бы узнать у Маргариты, будет ли исполнен джаз в ее исполнении на сольном концерте у Эльмиры. И общий вопрос для всех. Каковы планы на будущее? Спасибо. Спасибо за такой интересный вопрос. Ну, планы на будущее. Я сейчас готовлюсь к одному конкурсу, который называется «Татар Мыңы». И сейчас я активно подбираю репертуар с моей учительницей Венерой Хасановной Гараевой. И, наверное, план на будущее – это, во-первых, сдать хорошо ОГЭ, ну и, конечно, поучаствовать в этом конкурсе. Вот, такие планы. Спасибо большое за вопрос. К сожалению, или к счастью, не знаю, джаза в этот раз не будет. Будет авторская песня, она скорее поп-рок такой. Вот. Но я думаю, что это тоже будет интересно и для публики, и для меня, в первую очередь, сыграть такую музыку с таким вот коллективом. Я, опять же, все к своему, потому что очень люблю живой звук. Под живым звуком я подразумеваю живой бенд, коллектив вот, на большой сцене. Это, мне кажется, будет очень здорово. А джаз мы еще споем обязательно с вами. Спасибо. Планы на будущее? Ой. У меня сейчас только одно число, большой такой, огромной цифры, 31. Я каждый день просыпаюсь с какими-то новыми снами. Я вот особенно Андрею постоянно рассказываю вот, нам на репетициях, что сегодня я была солисткой Депеш Мод, потом я была солисткой еще какого-то коллектива. А сегодня во сне мне приснилось, что напротив меня сидит Владимир Владимирович Путин, ест пшенную кашу и говорит, почему у меня нету пригласительного.
ей-богу, у меня сейчас мысли только о концерте. Поэтому я это событие просто жду очень-очень-очень-очень-очень сильно и с нетерпением. Поэтому жизнь моя продолжится после 31 числа. А, Я обязательно поработаю над этим вопросом, как бы мне лично доставить этот пригласительный. На самом деле вопросы всем же участникам, и поэтому, Анна, Андрей, тоже расскажите, пожалуйста, учитывая, что тем более интернет-зрители нас смотрят, я думаю, что, ну, сами знаете, без границ, какие города, может быть, вас в ближайшее время могут увидеть, а вообще какие планы? Но дело в том, что у нас очень насыщенный концертный график и постоянный синтез с разными коллективами. У нас, как я часто люблю говорить, такой концертный завод. То есть буквально через 3 дня у нас большой концерт в Большом концертном зале. Это абонемент Брависсимо, это классический концерт художественно-просветительского абонемента. Буквально через 4 дня у нас концерт симфорок, поп-рок с Эльмирой Калимуллиной. Вот такая музыка. Потом у нас будет соединение с фольклорными коллективами. То есть каждый концерт отличается чем-то, жанрами, составом участников. Поэтому будем очень рады вас видеть на наших концертах. Приходите. Всем большое спасибо. Ну, с своей стороны хочу сказать, что мы сейчас целиком полностью сосредоточены на 31 числе. Там дальше уже, наверное, немножечко другой отчет пойдет после этого концерта. Очень отрадно будет играть в «Пирамиде» с хорошим звуком, с хорошим роялем. Все-таки, наверное, самая хорошая площадка в городе. И я думаю, что там потом есть планы определенные, просто я пока, наверное, не вправе их раскрывать. Вот, по поводу, прозвучал вопрос, там мысль по поводу других городов там, и гастролей. Как бы, скажем так, планы есть. «Комсомольская правда», Кристина Гизатуллина. Эльмира, такой вопрос. Какие эмоции от выступления в Татарстане? Все-таки здесь спрос особый. Как вообще встречают земляки? Да, я, правда, очень сильно переживала, потому что первые сольные концерты, я не знала, как это происходит, но могу сказать, что публика у нас, конечно, особенная. И она готова воспринимать новую музыку и воспринимать старые песни под новым обрамлением. То есть татарские народные песни мы сделали немножко в другой аранжировке. И могу сказать, что, наверное, все-таки зритель соскучился, и мне было очень отрадно видеть полные залы, поэтому предвкушаю 31 число и порадуем их хорошей музыкой, красивыми песнями, интересными дуэтами и не только. Спасибо. Пожалуйста, журнал «Чиен». Пардон, у меня вопрос к Эльмире. Немножко расскажите о своей работе в театре Хабенского. Ну, это даже не столько театр, сколько такая семья творческая. Поступило мне предложение поучаствовать в благотворительном спектакле. Это музыкальный спектакль «Поколение Маугли». У Константина Юрьевича Хабенского 8 студий творческого развития в 8 городах. И первый город, где посчастливилось показать именно вот эту премьеру, оказалась Казань. Это было, так скажем, из ряда событий, потому что и детки у нас более готовые, и, так скажем, Казань поддержала этот проект полностью, и для меня очень важно, что этот благотворительный проект идет непосредственно до адресата, и все купленные билеты, все средства, которые идут от билетов, идут в помощь детям, онкобольным. И могу сказать, что более 130 детей уже излечились благодаря вот такому идейному вдохновителю Константину Юрьевичу. И 1 октября в Кремлевском дворце снова состоится этот спектакль, поэтому те, кто будет в Москве, милости просим. Спасибо. Коллеги, вопросы в зале. Тогда вопрос следующий интернет-зрителю передадим.
Вопрос Эльмире. Отношение к татарской эстраде и уровень ее. А вот конкретно тут конкретизирует, вернее, подобные перепевки, например, вот как сейчас песня появилась в интернете, «Алабута», да, это пародия на песню «Экспонат» группы «Ленинград». А как вы относитесь к таким перепевкам, перепевкам «Черного бумера» на татарский язык, или что-то все-таки свое надо создавать, не пародируя популярное чужое? Ну, я думаю, что все, что связано именно с перепевками в этом шутливом жанре, почему бы нет, люди, ну, можно так сказать, веселятся, развлекаются, может быть, какие-то высмеивают пороки человеческие. Поэтому я думаю, что каждый, кто посмотрел эту перепевку, хотя я еще не видела, к сожалению, может быть, они просто шутят и создают хорошее настроение, но никто это всерьез не воспринимает. Но могу сказать, что, наверное, все знают, ну, точнее, все почему-то обращают внимание на мое особое отношение к нашей татарстанской эстраде. Да, у меня было однажды такое высказывание, наверное, очень резкое, но так как я сама с самого детства, ну, так скажем, я родилась в Татарстане, в Нижнекамске, я с детства слушала татарскую народную музыку, и моя бабушка пела, и дедушка играл на баяне, и я знаю, насколько она богата, насколько в ней есть еще вот эти тайны, которые не раскрыты, и, конечно же, хочется видеть еще более высокий уровень, но могу сказать, что все-таки мир меняется, люди стремятся к живому звуку, к своим авторским песням и подбирают соответствующий материал. Я думаю, что Саида есть яркий пример тому, что она как молодой юный исполнитель за собой тоже несет большую ответственность, и маленькие девочки, маленькие мальчики, слушая ее, восхищаясь ею, будут слушать и привыкать к хорошей музыке. И у нас все впереди, все прекрасно. Спасибо. Коллеги, вопросы в зале есть ли? Тогда еще один вопрос из интернета зачитаем, у меня тут есть. Эльмир, вот я, честно говоря, об этом первый раз слышу, но раз пишет, значит, правы, наверное. Недавно Эльмира была главредом одного выпуска газеты. Можно ли спросить, как понравился ли этот опыт, и не хочет ли она продолжить свое развитие в сфере журналистики? Кстати, напомню, Дина Гарипова, например, наш казанский журфак закончила тоже. Ну, это был эксперимент, он мне понравился, но могу сказать, что у нас такие высококлассные профессионалы, поэтому я могу лишь поучаствовать, может быть, в какой-то там творческой беседе и поддержать наших журналистов, но ни в коем разе я не буду как бы вмешиваться в эту историю и лишь могу поддержать и читать различные журналы, газеты и дружить. Спасибо. Коллеги, не забывайте, пожалуйста, сигнализировать, если будет у вас вопрос. Пожалуйста, молодой человек. Портал событий, Артур Клементьев. Вот поскольку вы говорили о вашем детстве, о музыке татарской, которую вы слушали, у меня вопрос ко всем исполнителям. Вот, может быть, у вас есть какие-то исполнители из детства или сейчас, которые вдохновляют вас из русской эстрады, татарской или зарубежной? Ну, я отвечу. Первый, будьте так добры ко мне. Но, конечно, с детства это Ильхам Шакиров, это Альфия Авзалова, это Хамдина Тимиргалиева, Хайдар Бегичев. Это та музыка, это те исполнители, которые на протяжении всех времен и народов будут всегда востребованы, и их музыка всегда будет жить. Она долговечна, она на все времена. А мне вот интересно, Маргарита какую музыку слушала в детстве? Я думаю, ты знаешь, какую музыку я слушала в детстве, но я поделюсь. Да, если говорить о российской эстраде, то я, конечно, слушала Ларису Долину, поскольку считаю ее такой самой яркой представительницей, если говорить о совсем вот голосистых певицах. Конечно, Алла Борисовна Пугачева, потому что там просто кладезь, наверное, всего и актерского мастерства, и вокала. Вот. Что касается, конечно, зарубежной эстрады, поскольку очень много я слушала иностранных исполнителей, так уж вышло, что жанр, в котором я пою, он очень, ну, он, наверное, оттуда все-таки. Вот. Поэтому я росла на песнях Уитни Хьюстон, потом это была Марайя Кэрри, Шер, естественно, моя такая соотечественница, если можно так сказать.
Вот, хотя ни она, ни я не родились в Армении, к сожалению. Вот, то есть очень огромное количество. Сейчас, наверное, даже не вспомню, вот кто это были люди, но, конечно же, у каждого я взяла понемногу, впитала, можно сказать, и, в общем, трансформировала в то, что сейчас есть Маргарита Позаян. Спасибо. Ну, мне кажется, мы с Эльмирой очень похожи. Ну, я также благодарна своему папе, что он мне включал музыку именно Ильхама Шакирова, тоже Альфия Авзалова, Флёра Сулейманова. Но так как эти имена уже были названы, я еще хочу прибавить, что мне очень нравилось, и сейчас нравится, в принципе, в детстве я слушала песни Асыл-Яр, мы с ним вместе тоже выступали. Это из татарской музыки, а из, например, зарубежной мне нравится, ну, в детстве я зарубежную не слушала, поэтому не знаю, кого назвать. Вот. А сейчас, ну, думаю, как современная молодежь, мне нравится Сия, также из оперных Сара Брайтман. Вот, думаю, они мне нравятся очень. Ну, мое детство прошло под звуки Earth, Wind and Fire, то есть «Земля, ветер, огонь». Также, конечно, Стив Вандер, также, конечно, Битлз, без этого, в общем, никуда. Из татарских исполнителей я, конечно же, могу назвать Ильхама Шакирова. Я считаю, что это абсолютное вот совершенство и такая совесть, что ли, татарской музыки, татарской песенности. Вот чуть позже, конечно, из джазовых кумиров, там, из тех, кто сейчас в мире в джазе и в фанке, это, конечно, Херби Хэнкок. И прежде всего то, что этот человек не стесняется делать всевозможные опыты, интересные очень, и с поп-исполнителями в том числе, и этим очень сильно облагораживает поп-музыку. Вот, как-то так. Спасибо. Так, сейчас журнал «Сюмбикет», Татар-Информ, потом Чаян. Хорошо, в таком порядке? Скажите, пожалуйста, вот 31 числа будет первый сольный концерт, соответственно, мы знаем, что будут звучать и татарские песни, может быть, Маргарита тоже нам исполнит что-нибудь на татарском языке, это раз, или, может быть, все-таки мы услышим голос Маргариты и армянские песни. В моем репертуаре есть песня, которая называется «Сестра по духу», музыку, которую написала я, стихи мы дружно разделили на девочек моих соавторов, это Катя Ковская и, конечно же, армянский текст Соси Ханикян. Вот, эта песня звучит и уже любима многими, чему я несказанно рада, потому что никак не ожидала, что вот так вот воспримут ее. На татарском, вы знаете, вот я только приобщаюсь на самом деле. Вот только сейчас я думаю, что я начну вот с сегодняшнего дня, да, и Эльмира мне в этом поможет. И, возможно, когда-нибудь, выйдя на сцену, вы просто поразитесь моему татарскому идеальному. Ну, я думаю, с таким музыкальным слухом это вообще не проблема. И у меня, как обычно, начинают какие-то странные фантазии. Я думаю, что, может быть, на следующий год. Дуэт, может быть? Да. Я боюсь, что без тебя не справлюсь, но вместе мы все сможем. Я в это верю. Спасибо. Татар-Информ, Халилу Шамиль. Эльмир, скажите, пожалуйста, вот ваш сольный концерт, он будет как-то оформлен? Есть ли режиссер, который работает над этим? И что будет на сцене помимо вас? Просто дополню, что удивить сегодня, на самом деле, концертами очень непросто. Зритель уже искушен, у нас практически каждый день идут. Чем вы решили удивить? Вот тут написано даже в пресс-релизе, будет захватывающим, спецэффекты сложные. Что, цирк дю солей? Я думаю, самым главным спецэффектом это будет хорошая музыка и наши голоса. Вы знаете, есть сейчас такая тенденция, мы смотрим кино, мы смотрим различные концерты, и все ждут какого-то спецэффекта, да, что сейчас что-то взорвется, я не знаю, что сейчас из гитары выйдет фигурист и будет жонглировать. Но это все... Самый главный спецэффект — это действительно глаза зрителей. Это тот оркестр, это те музыканты, которые будут на сцене.
Что может быть лучше хорошей музыки и хороших голосов? Я думаю, что таких концертов у нас не так много. Да, у нас есть спецэффекты, может быть, какие-то экраны, и пушки, и лазеры, это все здорово, но у нас немножечко и контингент другой. Мы сами объединились не благодаря спецэффектам, а благодаря тому, что мы любим музыку, и жить без нее мы не можем. И хотим это дарить людям, и ну, вот это единственный спецэффект. Ну, у меня вопрос к Маргарите. Правда, он частично прозвучал. Я хотел спросить ее об армянских корнях, насколько они сильны и какую роль играют в вашем творчестве. Если есть что добавить, скажите. Как я уже сказала, родилась я, к сожалению, не в Армении, но в Краснодарском крае. Я думаю, что вам известно, какой процент армянского населения проживает в этом крае. Вот, поэтому, в общем-то, можно сказать, что я вот воспитывалась в абсолютных традициях армянских. Конечно же, все, что армянскому народу свойственно, мне не чуждо. Вот. Я могу сказать, что единственное, что языка не знаю, это, наверное, единственный минус, но я его уже поправляю. И могу сказать вам, что «Ешат урагем вор есайсор аэстерем». Это значит, что я очень рада сегодня быть здесь с вами. Спасибо. И вопросы есть ли? Тогда, может, пока я вопрос задам, вы созреете. Вот мы сейчас все это рассказываем. Опять же, педалируя на то, что у нас трансляция в интернете, люди послушали, загорелись, но не могут в силу обстоятельств, например, приобщиться 31 именно числа к этому концерту. Скажите, будет ли где-то трансляция в интернете, на телеканале каком? То есть шанс тем, кто не попадет. Да, конечно, обязательно будет съемка. И нам в этом помогает ТНВ. И, конечно же, это будет транслироваться и на телеканале, поэтому мы на своих сайтах все это разместим, и люди, которые не смогли попасть на концерт, смогут наблюдать это и на телеэкранах, и в социальных сетях. А потом сам концерт появится уже, полная версия, допустим? Конечно, обязательно. Полная версия концерта будет, и каждый сможет его смотреть и слушать любимую музыку. Спасибо. Ну что, коллеги, на этом завершаем пресс-конференцию. Спасибо большое, что пришли. Вам, конечно же, удачи. Выступление порадуйте нас. Мы уже в ожидании. Всего доброго всем. До свидания. Спасибо большое. Спасибо большое. Всего доброго.